Как я понимаю, вот эта хуйня, это брали смолу, наверное, с дерева. И потом вот такая хуйня остается. Когда-то брали. Вот еще такое же дерево. Все порезано. Кстати, еще интересность. Вон там, вот она. Вот камаз. А вон там, вдалеке, плохо видно. Вот она, вышка деревянная. Деревянная, там такой стул, стойки. Я так думаю, это вообще хуйня какая-то зэков ловить. Высокая, вся из дерева.